Всем привет! Сегодня я приготовлю торт «Птичье молоко». Торт очень вкусный, с нежным сливочным вкусом. Готовится несложно, обязательно приготовьте. Готовим основу для торта. Мягкое сливочное масло взбиваем с сахаром минуты 2. Добавляем яйцо, ванильный сахар и снова немного взобьем. Добавляем просеянную муку с разрыхлителем и замешиваем тесто. Форму для выпечки застилаем пергаментной бумагой и выкладываем тесто. Разравниваем, отправляем в разогретую духовку выпекаться на минут 15 при температуре 180 градусов. Готовим суфле. Желатин смешиваем с холодной водой и оставляем так на полчаса. Мягкое сливочное масло взбиваем минуты 3 и, продолжая взбивать, вливаем сгущенное молоко. Крем делим на 2 равные части. У нас будет 2 слоя суфле, светлое и темное. В одну из частей добавляем какао, обязательно просеиваем через сито и перемешиваем. Далее взбиваем белки с щепоткой лимонной кислоты, постепенно всыпая половину нормы сахара. Взбиваем минут 7 до устойчивой пены. Взбитые белки не должны спадать с чашки. В набухший желатин добавляем оставшуюся часть сахара, щепотку лимонной кислоты и все это растапливаем на маленьком огне. Будьте внимательны, не доводите эту смесь до кипения, потому что желатин потеряет свои свойства. В белки тоненькой струйкой вливаю горячую сахарно-желатиновую смесь и добавляю ванильный сахар. Половину взбитых белков добавляю в заранее приготовленный шоколадный крем. В оставшиеся белки добавляю светлый крем. На основу выкладываю сначала темное суфле, разравниваю, затем светлое. Убираем торт на ночь в холодильник. Суфле должно хорошо застыть. Утром достаем торт и заливаем горячей глазурью. Растопленный на водяной бане темный шоколад со сливочным маслом. Поворачиваем торт в разные стороны, чтобы глазурь равномерно растеклась. Ставим торт на несколько минут в холодильник, чтобы застыла глазурь. Торт получился очень вкусным, светлое суфле с нежным сливочным вкусом очень хорошо сочетается с шоколадным суфле. Всем рекомендую приготовить. На самом деле торт готовится совсем несложно, поэтому обязательно попробуйте. Спасибо большое, что готовите со мной. Хорошего вам настроения, всего самого доброго. Готовьте с удовольствием.